Алло? Томас, мать твою, ты где? И тебе доброе утро. Какое, блин, утро? Ты уже пару предстонной физики проспал. Что? Черт, я уже бегу. Как вы уже поняли, меня зовут Томас. И да, я еще студент. Учусь я в университете редстоуновой физики на 3-м курсе. В моей жизни ничего особенного не происходит, за исключением периодических опозданий в универ. В этом городе меня точно убьет не курение. И как всегда я забыл, что после 10 утра этот вход закрывают. Но ничего, я не в первый раз опаздываю. Эй, Томас! Ну, привет. Привет, слушай, сегодня было что-то важное? Ну, сегодня рассказывали про Инквизицию. Ты прикинь, она весь материк в страхе держала. Также говорили про Генриха V, который развел самую масштабную войну. Потом, правда, из-за него еще куча конфликтов было. А еще наш город это... Ясно, ничего важного. А, точно. История. Да, ты ее не любишь. Извини. Слушай, может пойдем в кафе? Я бы с радостью, но у меня, как всегда, денег нет. Да ладно тебе, я угощу. Да мне как-то неловко, что ли? Не-не-не-не, я угощаю и точка. Окей, как скажешь. Ну вот после этого его и уволили. Серьезно? Да, ты прикинь... Извините, будете еще что-нибудь заказывать или вам выписать счет? Счет, пожалуйста. Вот, с вас 17 гурипов. Вот. Тут без чаевых. Всего хорошего. Неблагодарная работа. Уволюсь, устроюсь барменом, буду свои алкогольные напитки мешать. Так вот, почему тогда... Слушай, сколько сейчас времени? Примерно 4 часа. А что? Блин, мы что-то засиделись. Ладно, я опаздываю в Ниеву. Погоди, все хотел спросить, а что ты в Ниеве делаешь? Я там работаю. И хорошо платят? Ну, не жалуюсь. А у них есть свободные вакансии? Томас, в нашей стране только 2 компании, которые решают проблему метеорита.
Это Нива и ФБМ. Насчет ФБМ ты сам знаешь. Поэтому Нива и берет любой научный персонал. Ага, понятно. Пока. Ладно, пока. Да, если вы еще не поняли, то скажу так. Скоро мы все умрем от метеорита. Да, звучит странно, но так и есть. Метеор достаточно большой, и сбить его не получится. Поэтому две компании занялись данной проблемой. ФБМ или Фонд безопасности Морриса, как я считаю, просто бред. Его идея построить город под землей для всех желающих, но с учетом того, что Билл Моррис не ученый, а простой олигарх, то, знаете, надеяться на это не приходится. Да и к тому же, они не решают проблему, а бегут от нее. А вот НИИВА – это научно-исследовательский институт временных аномалий. Они смогли создать большой полигон, который поглотил бы всю кинетическую энергию метеорита и не дал бы ему нанести ущерб. Но им нужно знать, куда он упадет, и поэтому они разрабатывают устройство перемещения во времени, чтобы можно было заглянуть в будущее и понять, куда упадет метеорит. Думаю, пора домой. В общем, по рассказам Карла, платят там неплохо, а в моем финансовом положении меня любая зарплата устроит. Комбайн, кальян, мир, варка. Смотрите на стриминговой платформе Да, Щит. наш кинематограф умирает. Здравствуйте, уважаемые зрители. Я главный представитель компании НИИВА. Все мы знаем о метеорите, который, по нашим расчетам, упадет на Землю. Если кратко, то нам нужны добровольцы. У нас есть как вакансии ученых, так и просто разовые опыты за хорошие деньги. Приходи к главному корпусу НИИВы, который находится по адресу площадь имени Мариуса 22. Каждый доброволец может спасти мир. Может завтра заглянуть в эту Ниву? Ладно, надо ложиться спать. Алло? Алло, Томас, ты звонил? Да, я звонил. Слушай, ты сегодня занят? Нет. А что? Может, сходим до Нивы? Я подумал устроиться на работу. Что? Ты и работа? Ты там не заболел? Да, я серьезно. Что ж, я согласен. Тогда встретимся у главного корпуса НИИВы. Хорошо, я выдвигаюсь. Давай, пока. Мистер Моррис, дайте комментарий. Ладно, что у вас? А правда, что в бункер попадут только политики и другая элита общества? Это чушь. Я уже неоднократно говорил, что метеор — это всеобщая проблема, а бункер — это всеобщее решение. Ну как вы объясните то, что именно вас финансирует правительство, а не людей из Нивы? По всей видимости, они понимают, что пытаться обмануть время — это антинаучно и просто смешно. Но откуда вам знать? Ведь сами вы не ученый. Без комментариев. Ну да. И все же, почему ты решил устроиться на работу? Да фиг его знает.
Странно. Что странного? Странно, что здание такое маленькое. Не суди книгу по обложке, мой друг. Все самое интересное находится под землей. Кстати, где твой хваленый Алекс? Он сегодня не работает. Он же биолог, а сегодня тут физики. Понятно. Здравствуй, Карл. А кто это с тобой? Здравствуйте, это мой одногруппник. Приятно познакомиться. И мне приятно. Ладно, я пойду работать. Да, конечно, иди. И я так понимаю, вам нужна работа. Да, все верно. Я могу предложить вам очень уникальную в своем роде работу, за которую я получу достаточно неплохие деньги. А что мне нужно делать? Мы разработали так называемую машину времени. И если сегодня эксперимент пройдет удачно, то государство отдаст нам финансирование. И что от меня требуется? Ваша задача – протестировать наше устройство. Вне зависимости от результата, вы все равно получите обещанную сумму. А, конечно, я согласен. Великолепно. В таком случае нужно оформить контракт. Поднимитесь на первый этаж и скажите, что по поводу работы от меня. Хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня направили к вам по поводу работы. Да-да, меня вас предупредили. Вот вам бланк. Заполните его. Будут вопросы, спрашивайте. Ладно. В городе продолжаются разбои. Национальная гвардия Редстоунграда до сих пор не может поймать преступников. Удалось установить личность главаря банды. Это Виктор Растов. В криминальных кругах известен под кличкой Раст. Будьте осторожны к другим новостям. Беру на себя полную ответственность? Все верно. Если с вами что-то случится, то мы не несем за вас ответственность. Но не беспокойтесь, это всего лишь юридическая формальность. Ну, ладно. Подпишите вот тут и отнесите это мистеру Банку. Кому-кому? Главному физику. Он вас сюда направил. Понял. Спасибо. А где мистер Банк? Он в тестовой камере. Это прямо по коридору. Понял, спасибо. Мне сказали дать это вам. Так, хорошо. Извините, но вы не представились. Прошу меня простить, это было невежливо с моей стороны. Роберт Банк, главный физик. Тонос, очень приятно. Скажите, а у вас нет брата, который учится в нашем университете? У меня есть сын, который там учится. Его зовут Роберт Банк. Прям как вас? Да, семейная традиция. Понимаю. Итак, вы готовы приступить к работе? Да, я готов. Тогда пройдите в ту капсулу и ждите моей команды. Мы готовы начинать. Томас, вы меня слышите? Да, слышу вас отлично. Мы переместим вас на год вперед. Твоя задача понять, куда упадет метеорит. Видишь слева от тебя поезд, надень его. В случае необходимости срочно переместиться, нажимай кнопку. Понял? Понял. Перемещение будет длиться 30 секунд. Все ясно?
Да. Отлично. Для начала тест. Мы переместим тебя на 5 минут вперед. На экране загорится число. Когда увидишь число, нажимай на кнопку экстренного перемещения. Итак, приступим. Запустить питание. Подача питания в капсулу. Так, перемещение возможно. Томас, ты готов? Готов. Перемещение через 3, 2, 1. Вижу число 5. Нажимай на экстренную кнопку. Томас, ты видел число? Да, на экране было число 5. Да, перемещение работает. Экстренная кнопка тоже. Тогда не будем тянуть и приступим к перемещению на год вперед. Мы выставим координаты примерного падения метеорита и примерное падение, которое вычислили наши математики. Что ж, все готово к перемещению. Томас, а ты готов? Да, я готов. Итак, перемещение через 3, 2, 1. Ну что, видел? Нет, метеор в то время еще не упал. Что ж, это погрешность. Тогда перенесем тебя еще на 1 месяц вперед. Ну, Томас, видел хоть что-нибудь? Да, но он упал вдали от города. Так, мы поправим координаты и... Все, готов? Да, я готов. Итак, 3, 2, 1. Поднимай! Выключай! Выключай!